Доброго времени суток, дорогие друзья, уважаемые зрители канала «Жизнь в Германии». Мы рады вас приветствовать на этом выпуске. В предыдущем выпуске мы занимались автомобилем, дабы чтобы он прошел техосмотр. Я приехал уже на техосмотр, сейчас 10:15. Пойду сейчас в бюро зайду, скажу, что в принципе автомобиль готов к техосмотру, и ребята будут его смотреть. Вы перед просмотром не забывайте ставить пальчик вверх и, конечно же, оставлять свои комментарии. Желаем вам приятного просмотра. Приехал я на техосмотр, вот автомобиль стоит, уже припарковался, его на парковку поставил. А вот в этом здании мы будем проходить техосмотр. Итак, ребятки, ключ я уже отдал, так сказать, механику, который будет проверять автомобиль. Теперь меня отправили в комнату ожидания и сказали подождать, пока машина пройдет техосмотр. Итак, наш автомобиль уже забрал механик, сейчас он будет заезжать на нашей машинке на техосмотр, проверять тормоза, соответственно, и здесь такие барабаны есть, где колеса крутиться могут, и проверять будут тормозные колодки, и, скорее всего, потом на подъемник поедет. Вот, он заехал. И колеса крутятся. Всем привет, дорогие друзья. Ну что, прошла наша машинка ТÜV. Вот, кое-что там нужно еще подделать, конечно, но это так мелочи. А так, в принципе, она прошла. Теперь только в 27-м году нам делать ТÜV. Я собралась, поехала уже на работу. Сейчас отработаю и поеду к Паулине в больницу. Как я говорила, что ее положили еще на выходных. Должны сегодня взять кровь. В общем, уже взяли. Сегодня с ней немножко попереписывалась утром. Посмотрим, что скажут. В общем, сказали, что по анализам еще будут смотреть пару дней. Но так как ей еще желудок хотели проверять, в трубу загонять. Поэтому я так говорю, ее труба попроще, потому что некоторые в комментариях начали меня поправлять, как она называется и все так далее. Я знаю, как она называется, просто мне так проще. Труба, она есть труба. В общем, будут ей проверять еще эту часть. И потом уже посмотрим. Но сказали, может быть, даже будет длиться еще до недели. Я надеюсь, что будет это немножко поменьше, потому что она уже устала, хочет домой. У нее еще день рождения 12 февраля, 18 лет. Мы будем отмечать праздник в больнице. Сегодня, наверное, заеду, куплю ей суши. Вчера вечером мы ездили еще раз. Сейчас быстренько отработаю. Что-то у меня на носу тут выскочило красное, что странно. Спасибо, ребят, что нас поддерживаете комментариями. Мы, конечно, все читаем, стараемся отвечать. Хоть иногда некогда, но все равно стараешься быстренько ответить. Конечно, не так прям как расписать, но хотя бы как-то ответить. Нам очень приятно, конечно, за вашу поддержку. Всем спасибо большое. Ну что, собрались мы и поехали в больницу уже. Я отработала, приехала домой быстренько. Взяла, что нужно. И поехали мы в больницу. Решили все-таки все вместе ехать. Да, Алиса? Вот. Заскочила быстренько в магазин. Хотела суши взять в Реве. Но суши в Реве не оказалось. И я забежала в Lidl. Взяла там. Сейчас я вам покажу, что я купила. В общем, взяла я вот такие суши. Сейчас вам покажу. Такой бокс. Правда, в Lidl они не очень, но она говорит, мне пойдет. Я их с Lidl не очень люблю, мне не нравятся они. А она кушает. Стоил он что-то 6 с чем-то, не помню точно сколько, около 7 евро. Так, что у нас здесь еще? Взяла вот такой смузи. Такой вот. Стоил около 2 евро что-то. Здесь банан, манго и маракуйя. Так, это Алиса суши. Она у нас есть только либо с паприкой, либо с огурчиками. Были только с паприкой, я взяла и тоже с паприкой. Так, взяла вот такие еще монте. Батончики какие-то. И вот такие конфетки еще резиновые. Ой, все падает у меня. Такие вот конфетки. Они глазуревые с резинками внутри. Типа гуммиберхенов. Вот такая закупочка. Забрала кое-какие вещи. Без настроения лежит. Говорит, опять температура была у нее немножко. 37. Для них это не температура. Лежит вся без настроения. Ничего нового не говорят.
Лежите, ждите. Что ждите, непонятно. В общем, когда с другого переводили ее с другой палаты сюда, они даже сегодня только узнали и то от нее, то, что ей еще должны были делать желудок, ну, смотреть в этой трубе. Они даже не знали. Сегодня она спросила, Паулина, когда будут делать. Они даже удивленно так спросили. Они даже не знали, представляете? Вот так вот. Посмотрите, у нас какой сюрприз дома-то. А? Альфа сделала. Кто это сделал? А? Посмотрите, что это. Я приготовила коробку. Вот здесь стояла. Мне надо было отправить ее назад. Ладно, хоть эта целая осталась одна. Заказывала себе шуи. Один. И вот они вторые стоят. А? Что ты сделала? Ой, господи, и в чем мне теперь их отправлять назад? Чего ты подмазываешься теперь? Представляете? Ну хорошо, хоть шуи целые. Это хотя бы радует. Что одни стоили в Ангиботе, я брала 50 ойро, и другие также. Ой, хотя бы шуи целые. Кто это сделал? А? Это кто собака плохая такая? Альфа? Сегодня у нас вторник. Мы уже все поработали, отработали. В общем, папа наш сегодня первый работал. Потом я поехала на работу, потому что у нас Алиса дома. Оставить не с кем. Поэтому мы по очереди работали. Да, Алиса? Да. Да, кашляет. Ну, я сироп ей давала. Вроде бы немножко получше. Что у нас новенького? В общем, едем мы в больницу в надежде, что ее сегодня отпустят домой. Врач сказала, что, может быть, отпустят, потому что она лежит все равно без дела. В общем, ну, я сейчас приеду, буду разговаривать с врачом. И, может быть, ее все-таки отпустят. Завтра у нее день рождения, как я уже и говорила. Да, будет все-таки, может быть, праздновать день рождения дома. В общем, по анализам тоже пока ничего не известно. Вот, немножко шкала у нее поднялась, было 7, стало 8. Ну, немножко получше, конечно, но все равно еще железо нужно колоть. Может быть, врач ей будет как-то делать, не знаю, посмотрим, пока еще ничего не сказали. Что там у тебя? Упало что-то? Игрушка? Понятно. Так что, в общем, друзья, поехали мы в больничку. Не знаю, заберем ее или нет, но будем надеяться на лучшее. А то она устала уже, бедняга. Лежать там уже нет сил, говорит. Как, говорит, вы приезжаете, мне хорошо. Только вы уезжаете, мне сразу плохо. Мы уже в палате. Кто-то уже сумку собрал. Отпускает ее домой все-таки. Но в пятницу утром нам надо вернуться. То есть рано утром. Алиса попить сидит, играет. В общем, как раз мы попали опять на ужин. Что у тебя сегодня там такое? Опять то же самое? Это не лук. Да, это типа лук. Это типа лук? Да. Что это? Вот вечерний ужин сегодня. Да, понятно, почему ты не хочешь. Это Pelzzwiebel. Zwiebel. Мне надо бумагу подписать, что она едет домой и что она в пятницу опять вернется. Не знаю, в пятницу оставить здесь еще на выходные или сделают и отпустят, посмотрим. Так что день рождения будешь праздновать дома. Вот он уже расстроилась, расплакалась. Я же тебе говорила, что ты плачешь заранее? Она говорит, я уже наплакалась. Я говорю, что ты плачешь? Я сказал. Ну, ты сказал, да. Я считаю, что я не дорога. Зря плакала. Я же тоже. Ну что, друзья, прождали мы почти 1,5 часа, пока мы выписались. В общем, выписались мы полностью, собрали все вещи. Но в пятницу еще утром ей будут делать МРТ, да? Да, то есть в пятницу нам надо будет еще приехать. Ей сделают и сразу же отпустят домой. Идут они, значит, с больницы. Довольные. Счастливые у Паулины завтра день рождения. И, конечно, она очень рада, что она дома будет его отмечать, как она и хотела.
Знаете, еще хочу сделать, пока я опять не забыла, Алисы, хочу сделать лекарство от кашля. В общем, я нарезаю просто лук. Просто потом его, у меня вот такие баночки специальные. Просто закидываю туда лук. Немножко утрясти его. И потом просто заливаю его медом. Любым медом, какой есть. Ну, конечно, желательно, чтобы мед был настоящий, да. Я его немножко разогрела, чтобы он был немножко пожиже, чтобы заливать было удобно. И все, сейчас он постоит ночь. И будет у нас вот такой вот от кашля сироп. Я много лет уже им пользуюсь. Сколько Алисы лет? Я уже 8 будет. И я пользуюсь только вот этим средством. Никаких больше лекарств от кашля. Ни от врача, ни от кого. Потому что они все равно не помогают. Зачем пичкать детей всякой ерундой? В общем, мы так народными средствами, как нас раньше лечили, так мы и лечим, можно сказать. Так что вот мое лекарство от кашля. Лук и мед. Все, больше ничего. Или редька. Ну, редьку они не очень, поэтому у нас вот лучок.